Самые крутые фишки для дома. Сенсорная система хранения на кухне. Фасады остаются чистыми, пока ты готовишь торт. Скрытые розетки из керамогранита на мощных магнитах. Легко снимаешь, моешь от жира и пыли, особенно если они на кухонном фартуке. В кухонный цоколь встраиваем вакуумный пылесос. Это удобно, ведь на полу всегда что-то рассыпается при готовке. Поменять пыльный мешок, раз плюнуть. Плюс есть насадка для уборки крошек и пыли с поверхностей. Варочная панель с интегрированной вытяжкой, в разрезе видно, как она работает. Смеситель, который убирается в столешницу острова, чтобы наконец-то покончить с последними очагами визуального шума. Ну а в углу кухни можно замутить мини-кладовку для продуктов. А что из идей вам зашло больше? Делитесь в комментах.